Вообще, конечно, симптоматика атопического дерматита очень вариабельна и зависит от формы, от стадии самой болезни, но существуют определенные универсальные симптомы. И начнем с покраснения. Покраснения могут быть достаточно активными, но вначале покраснения незначительные, на абсолютно неизмененных окружающих тканях. С течением времени при прогрессировании заболевания покраснения делаются и увеличиваются в размерах, и делаются достаточно активными проявлениями на окружающей отечной ткани. Вот это все может длиться какое-то определенное время. У детишек это часто бывает и первично на лице, на шее, на туловище, вот на ягодичках, в естественных складках на шее, в естественных складках в пахово-мошеловочной области. Стоит отметить о том, что очаги гиперемии в виде бляшек могут быть под кожей на голове, что ведет к истончению волосистой волоса и его ломки, его выпадения. Сухость является ранним признаком атопического дерматита? Да, первым появляется гиперемия, потом это все трансформируется, в общем-то, в достаточно... Сухость – это потеря и эластичности кожи, это потеря и воды, потеря и липоидного слоя. И сухость появляется уже гораздо позже, но она характерным является симптомом для атопического дерматита. Просто уже изначально сухая кожа, мы должны понимать, что это не просто так. Это нужно достаточно серьезно обратить внимание на этого больного, потому что это первое проявление или уже последующее проявление и последующее проявление атопического дерматита. Отечность является характерным признаком? Вы знаете, отечность не является характерным признаком, но она может быть, да, и она бывает. И ведь покраснение бывает уже на отечной коже, бывает не на измененной, бывает на отечной коже. Но характерным признаком отечность не является, она бывает характерна в начальном периоде. А вот когда появляется уже сухость, когда есть нарушение защитной функции кожи, когда есть проявление нарушения липоидного составляющего, обезвоживание происходит кожных покровов, тогда вот сухость – это уже, так сказать, более отдаленные такие, это более такая отдаленная симптоматика. И там уже отечности нет. Если есть отечность, то она скорее не отечность, а скорее уплотнение кожи, и она немножко возвышается над уровнем кожи. Вот, но сухость сохраняется. Одним из наиболее ярких симптомов атопического дерматита является зуд. Зуд. И притом зуд бывает, вы знаете, бывает незначительным. В начальных периодах болезни бывает очень активным и очень сильным, бывает мучительным, бывает нестерпимым, особенно в ночное время. Вместо того, чтобы спать, больной все время чешется. Что может провоцировать зуд? Без сомнения, провоцирует сухость. Без сомнения, вот эти лихиноидные очаги, которые, в общем-то, сопровождают сухость, это шелушение. Шелушение корки, вот вскрываются самопроизвольно визикулы, вскрываются пузыречки, вскрываются папулы. Вот это сопровождается очень активным мокнутием и сопровождается очень сильным зудом. Даже мы уже говорили с вами о том, что нужно обращать внимание на то, как ты одет. Почему? Потому что даже незначительные физические нагрузки, просто ты пробежался за автобусом немножко. Зашел в автобус, ты чуть-чуть вспотел. И зуд начинает постепенно усиливаться. И он может, пока ты доедешь до нужного места, быть нестерпимым. А без зуда может протекать заболевание? Вы знаете, на каком-то этапе да. И зуд, я уже говорил о том, что он может быть даже в период затишья заболевания, в период, так сказать, ремиссии. Кожа чистая, она немножко грубоватая,
немножечко суховатая и сопровождается зудом различной интенсивности. Но, как правило, без зуда атопический дерматит не бывает. Зуд – это самое такое нежелательное проявление атопического дерматита, поскольку страдает абсолютно весь организм. Особого внимания при атопическом дерматите заслуживают и высыпания, которые бывают первичными и вторичными. К первичным относятся пятна и пузырьки. Но пятна могут быть, мы уже говорили об этом, могут быть розовыми, могут быть красными, могут быть белого цвета, могут быть депигментированные, могут быть очаги. Но это уже вторичные проявления. А так, как правило, пятна бывают красно-розовой окраски. Это предвестники поражения более, так сказать, глубокого уже и более обширного. Вот. Пузырьки – это одно из проявлений дальнейшего, так сказать, развития заболевания. Это на пораженных участках, на очагах гиперемии появляются пузырьки, папулы, пузырьки, которые достаточно быстро могут наполняться серозной жидкостью. При тяжелых случаях они могут даже наполняться жидкостью с небольшими примесями крови, самопроизвольно вскрываются, или мы их расчесываем. Это все сопровождается очень сильным зудом. Что характерно для вторичных высыпаний? Чешуйки корки. Вот чешуйки, которые покрывают папулы, и активно они отходят и вызывают достаточно активный зуд. Вот отхождение чешуек вызывает очень сильный зуд. Корки – это могут склеиваться чешуйки в большом количестве, образовывать корки, а могут корки появляться на фоне лопнувших визикул, то есть пузыречков маленьких. Образуются корки, и тоже сопровождается это все достаточно активным зудом. Трещины, эрозии, трещины, язвочки, если могут появляться, это тоже вторичные проявления. Ну, эрозия – это небольшой участок, скажем, который с нарушением целостности кожного покрова. Язвочка – это углубление в ткань, то есть это появление изъязвлений на коже. Трещина – это трещина, ну, трещина легко объясняется, это продольные такие достаточно глубокие нарушения целостности кожи. Иногда с кровавым содержимым там внутри. Вот, собственно, и все. Да, еще бывают вторичные проявления – это гипопигментация. Это на участках, в периоде покоя есть участки кожных покровов, на которых, собственно, уже клинических проявлений заболевания нет. И они в виде таких обесцвеченных пятен остаются. Особенно это характерно при разрешении эрозий, при разрешении небольших изъязвлений, при разрешении корок. Когда корки отходят, появляются или небольшие гипопигментные пятна. Температура может повышаться? Температура может повышаться в состоянии таком, которое сопровождается поражением стрептостафилококковой инфекции, то есть при пиодермиях. Вот тогда температура может повышаться. Но и в начальной стадии, особенно у детишек, при появлении первичных элементов, могут быть подъемы температуры небольшие. Лимфоузлы могут воспаляться при атопическом дерматите? Могут, если есть. Так, в общем-то, это не характерное проявление. Лимфосистема не участвует здесь абсолютно. А вот лимфосистема может участвовать лишь в том случае, если пиодермия начнет распространяться по лимфососудам, и лимфососуды, лимфангоид, воспаление лимфоденит, воспаление лимфатических узлов. Это уже непосредственно участие лимфосистемы вот в патологическом процессе. Кашель может сопровождаться? На начальных этапах у детишек может. Изначально может. Незначительный кашель, непродолжительный может быть. Какие еще признаки атопического дерматита можно выделить? Есть ксероз, так называемое огрубление кожи или ее лихенизация. Есть фолликулярный ксероз, есть ихтиоз, есть достаточно много других состояний, дерматозы всевозможные. Есть, ну, в общем, да,
депигментация, потом появление, мы с вами не говорили об этом, есть потемнение или небольшие морщины под глазами у детишек, потемнение кожи у маленьких. Это может быть тоже характерным признаком. То есть вот очень много таких состояний, которые, в общем-то, на которые нужно обращать внимание. В стадии ремиссии симптомы атопического дерматита исчезают полностью? Вы знаете, не всегда. В стадии ремиссии они могут исчезнуть практически полностью, но сухость, но, знаете, такая эластичность кожи в любом случае остается нарушенной. А вот когда периоды ремиссии достаточно длинные, то тогда исчезают полностью.